Всем привет, с вами Сэн, и сегодня мы проходим 100-й бой башни Старшего Ветра Смертельная. Будем лутать сегодня алмазку, сегодня я буду проходить за супер технологичный для меня отряд. Честно, вот составил, хрен знает из чего, подсмотрел сборочку супер давно, там год назад, по-моему, на канале Terminator Games. Выходила вот такая вот сборка. Но я ее немножечко изменил. Что у меня было, я поставил. Что у меня не было, вот как Кунай Серарю, я поставил от себя. Потому что у меня нету генеральского пистолета отца. Это первое. А второе, то что, ну и у Куная Серарю есть дополнительные тоже бонусы. Он, во-первых, дает, блокбрейкер для первого и второго спецприема, и повышение крита, и увеличение урона против соперников с оглушением и замедлением. Буталка есть, будем, если что, вытягивать за Скорпа Порождения Ада. Но в основном мы играть будем за Люкана классического, иногда будем за Сабзира, и иногда за Скорпиона Порождения Ада. Вот, боссов, по поводу боссов, что у боссов? У боссов не так все и прям топово. Церемониальной трубки нету. То есть мы могли бы поставить щиты, допустим. Играть со щитами. Но туз РК разбойника накладывает на нас пробивание щита. Это ни хрена неприятно. Поэтому, не знаю. Поэтому не надо щиты, в принципе. Зачем тратить слоты? Вот, счастливая шляпа разбойника дает, наоборот, щиты противнику. Ну, ничего страшного, будем придумывать что-то с этим. Ах, да, ребят, таланты. Таланты тоже сейчас я вам покажу. Вот такие вот. Это на сопротивление отрицательным эффектам здесь. В основном все либо на увеличение урона, там, первого, второго спецприема. Криты. В поддержке что у нас? В поддержке удары в слабое место, это ловушка. Собранность, это тоже возвращается, сила, экономия силы. Медитация, это сила, экономия ее. Кабана, это оглушение. То, что будет, если при пробивании щита действует оглушение. Ой, нет, при пробивании щита что-то типа того действует. Оглушение дает 30% вероятность применить пробивание щита на весь отряд. Вот так вот, ребят. Что-то я уже неправильно думаю. Ну, ничего страшного, ребят. Сори, реально. Потому что я только что проснулся, вообще не вдупляя, что сейчас происходит, грубо говоря. Надеюсь, сейчас разработчики для меня реально оставили. Все-таки первый раз проходим за столько лет, столько зим. С нормальным аккаунтом, уже не слабым, уже не новичковым. Проходим уже башню Старшего Ветра. Вот, надеюсь, разработчики меня немножечко задобрят. Что-нибудь, что еще? Задобрят, подбодрят меня. Закинут мне какую-нибудь алмазку на слияние, чтоб я радовался. Уже бред, ребята, полный сделал. Не надо было так жестко делать. Потому что, Люкан, мы знаем, он жесткий, ребят. Нихера намаз. Люкан, да, он дает. За Люкана, не играю вообще. Надо играть за него, он хороший. Поговорить не дает ни хрена, вот. Кайфую уже. Ой, вот это вот сборочка, конечно, вообще лютая. Все ты... Ой-ой-ой, ребят, Сабзира-то вообще критует люто в натуре. Так. Делаем второй. Слабо. Скорпион Порождения Ада, это так, чисто для того, чтобы 0,5 очков силы давал мне. И все. А так, в принципе, смысла от него не особо много. Пробивание надо. Тихо. Так. Чё за муть? В любом случае, если мы это, ребят, не проходим очень быстро, там за 2 попытки и так далее, в любом случае я очень сильно кайфану.
Потому что, ну, я реально сейчас прохожу и кайфую. Потому что Сабзира вон сколько урона наносит. Я никогда не видел, чтобы Сабзира вот такими критами, блин, чисто разносил. Бомбежку устраивал. Так его сливают. У нас, к сожалению, ребят, в этом отряде нету никаких спасителей, кто спасет моих персонажей. Ах ты козел. Сейчас сделаем. Все. Так. Ну, блин, реально кайфово. Реально кайфово вот. Я вот кайфанул, серьезно. Что-то я даже вообще не заметил ни хрена. Чисто у боссов хп, ну, съелось вообще. Ну, слабо. Вот последний вот от Люкана залетел удар, ну, вообще ни о чем. Так, ну окей. Не буду говорить то, что это возможно с первой попытки. О, шляпа на халяву. Только мне она нахрен не нужна, мне надо вдоводел. Не буду говорить, что с первой попытки это возможно, но скорее всего возможно, да. Если бы у меня генеральский пистолет отца был бы в этом, на Скорпионе порождение ада стоял бы, да. Еще что-нибудь было бы, тогда, конечно, более реальнее шансы были. С первой попытки это пройти. Ну, в любом случае, ребят, я вот сейчас кайфую. Вот иногда поиграть за Люкана классического, это, по-моему, будет, ну, очень неплохо пройти за него бой, чем проходить бой там за Люкана МК-11. Потому что он тоже приедается, тоже уже надоедает. Хочется за кого-то другого нового поиграть. Ну, который хотя бы тоже прокачан, там имеет до хрена хп, урона. Ой-ой. Ну, пойдет, ребят. По 2 нищета вообще надо по-хорошему. Ладно. Вообще, по-хорошему, да. Надо за Сабзира было второй делать. Оглушение. И под оглушением заходить за Люкана. И потом вторым бахать резко. Ну, короче, неплохо. Вот мне отряд нравится. Спору нет. Просто это... Я еще не натренировался, видимо. Ну, когда натренируюсь, буду еще лучше проходить. Не знаю, будем ли пробовать 200-й бой проходить. Ну, давайте, в принципе, попробуем, ребят. Вот, ну, реально, давайте попробуем. А там уже видосик, когда это будет, когда будем, блин, проходить. Уже посмотрим, как будет идти. Обратно, может, поменяемся на Люкана МК-11, на этого Фуджина и так далее. Ну и Сабзира. Ну или так будем проходить. Ну ладно, смотрим алмазку, ребят, нашу гарантированную алмазку. Надеюсь на слияние. Да, Ронин Китана, отлично. Теперь, ребята, у меня еще больше мотивации идти в крипту. Сейчас всех там убивать и покупать Китану на 7-е. Потому что на 7-м слиянии уже неплохо достаточно. Что там 3 слияния? Отлично, я еще в крипте не покупал, надо будет купить обязательно. Потому что Китана реально неплохая. Ну ладно, с вами я был Севан, всем удачи и пока-пока.